Здравствуйте. Из названия ролика вы уже поняли, о чем идет речь. Смотрите, ситуация какая. Я Проблема вообще какая. Купил Ладу Весту с пробегом 40 тысяч километров. На холодную очень сильно стучали компенсаторы. Примерно градусов до 70 они продолжали стучать. После 70 машина нагревалась, и компенсаторы как бы все, движок работает чистенько и ровненько. Вот, смотрел очень много роликов, искал проблему, менял масло разных брендов. Для начала я залил Лукойл Генезис, как бы ситуация это ничего не изменила. 1000 километров я на ней проехал, как бы чуть стало лучше. Дальше я залил тоже просмотрел ролик, финское масло про Нестия, вот, и стало еще хуже. Звуки вообще компенсаторы стали стучать еще сильнее, их больше. Так раньше стучал один всего, а здесь стало стучать практически там, не знаю, 5-6. Вот. Я решил как бы лезть в движок. Почему еще я решил лезть в движок? Из-за того, что у меня еще были незначительные потеки, там, сопливости клапанной крышки. Вот. И заодно убрать сопливость и в то же время посмотреть гидрокомпенсатор в каком состоянии. Вот. Значит, что я сделал? Вскрыв клапанную крышку, естественно, вытащил распред вала, проверил все компенсаторы на именно вот нажатие. Они все рабочие. Вот. Следовательно, мы собрали все обратно, но заменили крышка клапанная, стояла на каком-то лаке заводском. Естественно, все прочистив, обезжирив и нанеся, как бы установили на герметик, дорогой герметик Дирка. Вот, собрали, естественно, все обратно. И смотрите, пробег 44 тысячи. Состояние помпы у Лады Весты, она люфтит, шумит. Ролик натяжной ГРМ, смазка вся вышла, ролик шумит, люфт. Вот смотрите, пробег 44 тысячи километров. Естественно, заменил ролик ГРМ, полностью весь ГРМ, помпу. Вот, но суть не в этом. Следовательно, завел двигатель после сборки. Компенсаторы, естественно, маленечко постучали, так как я их вынимал и как бы масло удалял, чтобы для того, чтобы их вытащить, почистить, там старый герметик удалить, вот этот лак. Вот. И в итоге машина прогрелась, компенсаторы перестали стучать при 50 градусов где-то примерно. Затем я сделал пробный пуск где-то утром. На улице тоже было где-то минус 3, 4, 5 градусов. Вот. Секунду, вот именно секунду стук, и все, двигатель работает ровно. Завел в этот же день, только уже вечером, никуда не ездя, то же самое. Завел через сутки, ровно сутки, стук секундный, и все, машина работает изумительно. Вот, я считаю, что я решил эту проблему. Вот, потому что смотрел очень много роликов, все только обозревают, а никто ничто не предлагает. Вот, так что замена масла здесь не помогает, присадки здесь не помогает. Здесь проблема вся в заводском вот этом лаке. Потому что когда, вскрыв крышку, видно, что вот этот лак, он потрескался. Вот. И просто-напросто нарушилась герметизация. Я, конечно, могу ошибаться, меня могут поправить. Вот. Но сами посудите, если бы компенсатор стучал
не был нерабочим, он стучал бы и на горячий. Так как маслокомпенсатор где-то после 70 вообще не слышно, двигатель работает ровно. Следовательно, можно сделать вывод, что проблема в системе смазки. Да, мы меняем масло разной вязкости, там что-то или чего-то. Это чуть-чуть улучшает, но проблему не решает. Вот. После переклейки, естественно, мы загерметизировали все. Машина работает изумительно. Вот. Я выкладываю этот ролик, я как бы первый раз, извините, просто хочу поделиться, потому что проблема это как бы не у меня одного, а у многих, потому что вот этот герметик или лак, как его там называют на заводе, он как раз это болезнь этих машин. Вот, это болезнь этих машин. Так что вот так вот я победил эту проблему. Смотрите сами. Вот. У меня все. Спасибо. До свидания.